Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня в нашей телепередаче мы хотим рассказать вам о конструкции и больных местах такого популярного на просторах нашей необъятной родины двигателя, как А14NET, ну и других его модификациях, которые ничем от него толком не отличаются, и 1.6 там то же самое, и 1.4, и на всех машинах General Motors, с которых он ставился. Это и Opel, и Chevrolet. И про этот двигатель нам расскажет в первую очередь автомобиль, на котором стоял этот двигатель. Это автомобиль Opel Zafira, который приехал к нам своим ходом, но с небольшими нюансами. Я сейчас слышу только свист турбины, который лишний немножко, но турбина здесь уже ремонтированная. Какие-то есть, вот сейчас начинают вот чуть подстукивать. Нюансы состояли в том, что двигатель стучал на горячую, был провал компрессии по двум цилиндрам, и, соответственно, все это безобразие требовало какого-то ремонта, вмешательства или замены агрегата. Хозяин принял решение менять агрегат. Машина приехала с горящим чеком, со стуком и со всеми остальными бонусами. Сейчас мы будем демонтировать двигатель, разбирать его и выясним, что же там такое произошло. Я, конечно, знаю заранее, что случилось с этим двигателем, потому что почти всегда там происходит одно и то же. Ну а вы увидите, что это было дальше. В далеком 2009 году компания General Motors выпустила линейку турбодвигателей объемом 1,4 литра с чугунным блоком, 16-клапанной головкой, распределенным впрыском, системой фазорегуляторов на впускном и выпускном валу, и назвала все это хозяйство A14NET LUJ, LUV, NFT и многие другие. Ставили практически на всю линейку эти двигатели. Они развивали 140 лошадиных сил и 200 ньютон-метров момента. При небольшом чип-тюнинге можно, конечно же, снять с него и 200 лошадиных сил, но ездить это будет творчество совсем недолго. Цепной механизм ГРМ на данном двигателе с заявленным ресурсом, равным ресурсу двигателя, составляющим примерно 200 тысяч километров, что в целом недалеко от истины, поскольку двигатель в разных руках ходит где-то от 150 до 300 тысяч, пребывая в моменте, естественно, в разном состоянии, потому что все ездят на разном топливе, по-разному обслуживают и так далее. Данный конкретно двигатель у нас A14NET, который впоследствии для автомобиля был заменен на B14NET, что означает Евро 6. Ну и небольшие конструктивные отличия, которые легко переделываются при установке. Данный двигатель, естественно, Евро 5, потому что 2009 год. В ремонте двигатель довольно прост, но требует достаточно большого количества инструмента, много ешек, много всяких разных звездочек и прочих странных вещей, которые не очень удобные. Перейдем к механизму фазорегуляторов. Здесь соленоиды выполнены в монолитном корпусе и расположены спереди распределительного вала. Механизм соленоида нажимает такой маленькой писюлечкой на исполнительный гидравлический механизм внутри фазовращателя. В целом конструкция довольно удачная и отхаживает практически весь ресурс двигателя без каких-либо проблем. Чуть позже мы разберем и я вам расскажу про сами фазорегуляторы.
Помпа в данном двигателе является достаточно частым расходником. Причин тому, в общем-то, несколько, но очень удобно и удачно, что помпа расположена вне механизма ГРМ, в отличие от того же Subaru и многих других агрегатов, где помпа стоит внутри ГРМ, а здесь ее несложно поменять. И поэтому при обнаружении течи помпы можно быстренько выполнить необходимые работы. Также она не протечет внутрь масляной системы двигателя, что очень важно. Кстати, дренажное отверстие в блоке находится прямо под помпой, что очень удобно. При замене помпы можно с легкостью сначала слить охлаждающую жидкость, а уже после демонтировать помпу и не залить весь пол антифризом. Я считаю, что это очень круто, потому что на большинстве двигателей дренажное отверстие находится где-то сбоку, под коллектором, туда хрен подлезешь, очень неудобно, и поэтому редко кто сливает с дренажа антифриз, чаще откручивают патрубки и заливают всех вообще вокруг и весь пол, вообще все антифризом. А тут можно сделать аккуратно. В данном двигателе передняя крышка с интегрированным внутрь масляным насосом, кстати, является монолитной деталью, устанавливающейся через очень-очень-очень унылую прокладку, потому что здесь передняя крышка ставится без герметика, и ставится она через металлорезиновую, резинометаллическую, не знаю, как ее там назвать, прокладку, которую всегда все, кто знает и шарит, промазывают герметосом, потому что это говно постоянно ссытся. И вообще этот двигатель в целом довольно-таки влажный. Он ссытся часто, ссытся много и отовсюду. Касаемо самого механизма ГРМ, он здесь максимально простой. Башмак успокоителя, натяжитель, 2 фазорегулятора и, соответственно, одна единственная однорядная цепь толщиной тоньше велосипедной, но которая в целом отхаживает довольно долго благодаря отсутствию дополнительных нагрузок и лишних крутых перегибов. То есть в целом здесь все очень-очень хорошо. Кстати, между фазовращателями также есть успокоитель, что немаловажно, потому что далеко не на всех моторах он есть. Кстати, переходя от передней крышки к клапанной крышке, которая также безбожно ссытся, но помимо того, что она ссытся, там еще и мембранный механизм вентиляции картера. И вот это вот тоже отдельная боль владельцев этих двигателей, потому что очень часто мембрана рвется и весь этот механизм выходит из строя, и происходит, соответственно, масляное голодание и прочие бонусы, характерные для поломки данной системы. В общем, неприятненько, но что делать, это вполне себе закономерно для данных двигателей. Возвращаемся к фазовращателям или фазорегуляторам, как кому больше нравится. Конструкция очень-очень простая. Там стоит шиберного типа регулятор и, соответственно, актуатор гидравлический. Вот такой вот очень-очень простой. У него с торца находится, соответственно, клапан, на который нажимает соленоид и перекрывает нужные масляные каналы. Масло поступает в тот или иной канал и, соответственно, распределительный вал поворачивается навстречу или в обратную сторону для обеспечения опережения или наоборот в другую сторону. Вот эта прокладка, которая вечно ссытся, говна, пирога. Поскольку двигатель умер по в целом довольно характерной причине для данных автомобилей и приехал к нам со стуком, я уже заранее предполагаю с вероятностью 98%, что конкретно с ним случилось. Разбор и дефектовка крышек распределительных валов, самих распределительных валов в постели подтверждает мою догадку, что с маслом никаких проблем не было и стук не был связан с проворачиванием вкладышей, а совершенно с другой причиной, которая является очень и очень характерный для данного типа двигателей, да и, кстати, и не только для этих, а для всех даунсайзинговых моторов в принципе. Маленькие, малообъемные турбомоторы, как General Motors, так и Volkswagen, страдают одной и той же болячкой.
Страдают они по причине того, что с них попытались снять очень много, добившись очень высоких экологических показателей и при этом высоких показателей экономичности. В то же время малообъемные турбовые моторы из далеких 90-х годов из Японии таких болезней не имели, потому что там не было такой погони за экологией, ну и экономия была там достаточно условной. После демонтажа распределительных валов можно увидеть роликовые толкатели. Не спортивненько, конечно, но зато очень долговечно, тихо и спокойно. Под роликовыми толкателями несложно увидеть гидрокомпенсаторы классической конструкции, как и на сотнях других двигателей. Затяжка, судя по всему, хорошая. Нормально, да. Ну, учитывая, каким маленьким рычагом я откручиваю, она здесь несерьезная, но она нормальная, равномерная. Голову здесь не снимали, это все завод. И мотор не гретый. Производим демонтаж головки блока цилиндров и осмотр состояния. Судя по тому, что мы видим внутри, сгорание в целом происходило во всех цилиндрах, но не везде постоянно и не везде равномерно. Некоторые цилиндры мокрые, что говорит о том, что там была снижена компрессия. Соответственно, в этих цилиндрах, вероятнее всего, и крылась проблема. Переходим к демонтажу поддона, который, к слову сказать, тоже достаточно часто ссытся, равно как и теплообменник, который там рядышком недалеко находится. Правда, теплообменник часто ссытся еще внутрь мотора, и мы об этом знаем еще из атмосферных двигателей General Motors, которые имеют ту же самую конструкцию теплообменника. И вот это очень обидно, потому что теплообменник, когда прохудится, то в моторе образуется эмульсия, это приводит к его смерти. Однако с этими моторами все намного проще, они не ходят так много, как атмосферные, и поэтому редко доезжают до таких проблем. Однако сам по себе по конструкции теплообменник практически такой же. Итак, что мы видим в поддоне? Мы видим интегрированный в поддон маслоприемник, что очень характерно для моторов General Motors. Также стоит там сеточка маслоприемника, и герметизировать необходимо поддон при установке на автомобиль, потому что если его не герметизировать, то произойдет очень неприятная вещь, что попадает воздух и пенит масло, и происходит выкрашивание вкладышей. То есть нужно очень внимательно отнестись к монтажу данного двигателя и установке поддона. Мы, кстати, все двигатели продаем со снятым поддоном, поэтому не забывайте при установке обязательно двигатель этот переуплотнить, для того, чтобы не иметь потом проблем. Внутри поддона кроется пеногаситель, маслоотражающий, маслоотсекатель, как хотите, неважно как. Очень нужная штука. Опять же, запененное масло приводит к появлению пузырьков воздуха, которые попадают куда не надо, и, соответственно, начинаются проблемы. Для того, чтобы этого избежать, устанавливаются вот такие маслоотражающие пластины. Это очень крутая штука, и не сразу производители двигателей дошли до этого. Ребят, состояние колена у нас просто новое. Естественно, мы его чуть позже замеряем, но уже смею предположить, что вообще никаких проблем там даже близко нет. Состояние вкладышей приближено к новым, которые просто вот только что из коробочки вытащили. Поэтому с коленом тут вопросов особо нет, зато есть большой вопрос к поршневой группе. И сейчас мы будем их осматривать.
Для начала снимаем первый и четвертый и осматриваем их, но судя по состоянию камеры сгорания, проблема крылась не там, а где-то во втором и третьем цилиндре, поэтому перейдем, наверное, уже ближе к телу. Юбки на всех поршнях задранные, то есть двигатель работал на бедной смеси по какой-то причине, какая была причина, я не знаю. Кстати, двигатель крайне требователен к топливу. По мануалу заявлен 95-й бензин, но из практики меньше чем на 98-м на этих двигателях ездить не стоит, потому что происходит детонация, которая данный двигатель и убивает. В целом 90% наверное этих моторов умирают именно по причине детонации, и судя по всему этот не исключение. Вы могли обратить внимание, что двигатели Ecotec, как в этом случае, так и во многих других, очень-очень желтенькие внутри, а зачастую там уже и кокс присутствует и все остальное прочее, и часто снимая с экотековского двигателя, особенно старого поколения, клапанную крышку, вы удивляетесь, что там распределительные волны под коксом не видно, а двигатель без проблем работает. Связано это исключительно с рекомендуемым производителем General Motors маслом Dexos 2 от того же General Motors, которое и приводит к такому вот залачиванию. На скорость и безопасность в большинстве случаев это не влияет. Единственным исключением бывает, когда у вас большое количество кокса копится в поддоне, потом вы делаете какую-то промывку, кокс поднимает с поддона, он забивает маслоприемник и двигатель умирает. Однако залаченность двигателя в данном случае не говорит ни о его пробеге, ни о его состоянии, потому что абсолютно все двигатели General Motors именно этой линейки, они залачены страшно из-за этого масла. Если с самого начала сыновья пользоваться другим маслом, естественно, будет совсем другая ситуация. Но тут вот так. Вот Илья Сергеевич, классика. Бедная смесь, детонация в одном месте пробила. Итак, а вот и, собственно, наш лирический герой, поршень то ли второго, то ли третьего цилиндра, не суть важно, но вместе с кольцами с него снимается и часть перегородки, что характерно абсолютно для детонации в данном типе двигателей, и не только у General Motors, но и Volkswagen, и у других производителей, которые делают малообъемные даунсайзеры. Тут абсолютно стандартная проблема. Выкрашивание перегородки не останавливает ваш автомобиль в моменте в большинстве случаев, однако бывают, конечно, ситуации, когда кусок перегородки начинает выкрашиваться более мелкими кусками, попадает под юбку, все задирает, клинит и все становится ужасно. Но тут произошло просто выкрашивание куска перегородки, который никуда не делся, ну и в этом цилиндре продолжило все это драть, поскольку кольца перестали держать, то масло поперло из картера уже во впускной коллектор через этот цилиндр, потому что сгорание там происходило через раз. И, естественно, машина начала дымить, жрать масло, потеряла тягу, ну и все остальные симптомы. Сам блок, кстати, в нормальном состоянии, если бы не выкрашило перегородки, то в целом он бы, наверное, ездил дальше, слегка подъедая масло, немножко подстукивая юбками, но тут уж как бы конец был не так, чтобы очень за горами. Постель, коленчатый вал, все классно, колено крутится без вопросов, то есть по низу блок в целом неплохой. Можно его, наверное, расточить в ремонт, но кто будет этим заниматься? Несмотря на внушительный пробег, на стенках цилиндра все еще хорошо и отчетливо виден хон, за исключением мест прихвата. То есть все-таки где-то когда-то была бедная смесь, где-то когда-то мотор чуть-чуть подогрели, может быть, но не сильно. Голову не повело, то есть ничего фатального и критичного в целом не произошло. Однако совокупный износ юбки поршня и стенки цилиндра привел к появлению стука, равно как и, соответственно, выкрашивание перегородки на одном из поршней. Кстати, поскольку двигатель турбовый и с него снята большая литровая мощность, установили, естественно, форсунки охлаждения днища поршня, как и для большинства турбовых двигателей. Эта штука нужная, никто с этим не спорит, и масляная система рассчитана с ее учетом. Итак, несмотря на то, что коленчатый вал отлично крутится в постели и шатунные вкладыши также находятся в превосходном состоянии, что говорит о том, что вероятнее всего коленчатый вал находится в номинале, тем не менее,
менее, не будем доверять органолептическому методу. Я делал органолептическим методом. Так же, как пальцометром, ногтиметром, известным по роликам с Ярдреем очкометром и прочими различными приборами, а обратимся к точным измерениям и померяем все-таки коленчатый вал на предмет того, что он действительно в хорошем состоянии. Здравствуйте, уважаемые коллеги, друзья, подписчики. Сегодня я расскажу вам по поводу разрушения поршня и, соответственно, влияет ли данное разрушение на коленчатый вал. Значит, если вы посмотрите сюда, значит, мы видим разрушение перемычки между верхним компрессионным кольцом и скребком. И, что самое интересное, здесь вот очень видно, что поломка произошла с уменьшением расстояния внизу перемычки. То есть как бы под углом идет излом. Это вот как раз здесь очень наглядно видно. Причины данного разрушения описаны уже давно. Это в любом учебнике ныне существующем о работе. Мы можем посмотреть и, соответственно, прочитать о том, какие причины следствия мы видим. И вот достаточно распространенный материал повреждения поршней, как выявить и устранить, от Кольбин-Шмидта, производителя блоков, поршней, вкладышей, ну, деталей двигателя. И вот мы смотрим картиночку, посмотрите. Здесь мы четко видим, что очень похоже на то, что мы только что видели вживую на том поршне, который нам предоставили мотористы. Здесь есть описание, оценка повреждения и возможные причины повреждения. Но в основном это происходит из-за дотационного горения. Что такое дотационное горение? Это когда у нас вместо горения воздушно-топливной смеси происходит взрыв. И ударная волна, распространяясь вниз по движению поршня, давит на кольцо, кольцо, соответственно, передает давление на перемычку, и в конечном итоге, так как эти взрывы повторяются неоднократно, выламывают эту перемычку. Ну и дальнейшие повреждения уже будут видны и за счет прорывов газов, и, соответственно, расход масла, и последующие разрушения стенок цилиндра. Вот здесь как раз это все очень хорошо видно у нас. Расходится вот здесь, видите, вот здесь немножечко замятая уже поверхность. Она немножко, вот наверху видно, что ее раздавило, но это уже в процессе работы. А здесь более характерное, что идет немножко под углом вниз. То есть и на изломе это видно, кольца. То есть мы, когда устанавливаем кольцо, то мы видим эти все разрушения. А вот в данном варианте у нас произошло именно вот эта вещь, как дотационное горение. Вот оно происходило как раз в зоне впускных клапанов, и ударная волна давила на верхние компрессионные и выломала данную перегородку. Повлияло ли это на коленчатый вал, это мы сейчас посмотрим. Значит, первым делом мы проверим, согнулся ли коленчатый вал от этих взрывов или нет. Для этого мы устанавливаем прибор и будем смотреть. Вот мы его поставили, выставили на 0. Теперь аккуратненько, не торопясь, начнем проворачивать. Вот мы видим, что у нас прогиб по центральной шейке укладывается в пределах 4 соток, что, в общем-то, соответствует эксплуатационным изгибам, которые возникают уже в процессе работы двигателя, который пробежал достаточно много сотен тысяч километров. Данный двигатель пробежал достаточно много. И это видно на зеркале шеек, которые имеют уже вот и повышенную шероховатость, видны рисочки. И посмотрим следующие шейки. То есть мы проверим его на биение на всех шейках. Вот мы начали. Вот эта шейка у нас вполне прилично, в пределах 2 соток. Посмотрим эту шейку, проворачиваем. Ну, абсолютно то же самое. Теперь хвостовик посмотрим. Ну, поставим на 0. Ну, хвостовик у нас в пределах даже меньше сотки он у нас бьет. Нет, сотка есть, но это все в пределах допуска. То есть вот мы можем так, посмотрев на состояние данного коленчатого вала, сказать, что существенного влияния мы не видим от дотационного горения и вот этих взрывов, возникающих в камере сгорания. То есть мы видим стандартный износ и прогиб для коленчатого вала, который проработал достаточно много тысяч километров. Что у нас с размерами? Но внешне он выглядит вполне прилично.
Смотрим номинал. Давайте посмотрим следующие шейки. То же самое. То есть размер абсолютно идентичен первой шейке, которую мы замерили. Так, теперь мы замерим третью шейку, шатунную. Ну, видим, размер такой же. И четвертую окончательно. Все шейки у нас находятся в допуске. Посмотрим, что у нас тут творится с коренными. Но мне кажется, что они также все в допуске. И коренные то же самое. Вот вторую шейку мы померили. Да, то же самое. То же самое, идентичны. То есть мы, померив, в общем-то, все шейки, убедились в том, что износов мы не видим. И все шейки одного и того же размера. Да. Ну и посмотрим, соответственно, вот эти шейки. Да, то же самое. Все. Вал, в общем-то, в очень приличном состоянии. Единственное, вот, что у него биение по центральной шейке 4 сотки, которая, в общем-то, не очень хорошая. Поэтому я бы его по корням шлифанул в первый ремонт в 0,25. А в остальном все более прилично. Ну, а блок, соответственно, надо растачивать и хонинговать, потому что после разрушения поршня и выпадения перегородки там появились задиры, которые нужно убрать. Ну что ж, давайте подведем итоги. Двигатели Ecotec в целом довольно неплохое решение. Двигатели в среднем ходят столько же, сколько и другие малообъемные агрегаты. Плюс-минус. Для турбовых моторов ресурс у них нормальный. Если пользоваться нормальными горюче-смазочными материалами, будет все хорошо. Масло желательно не Dexos 2, что-то более качественное. Ничего не хочу плохого сказать, но в целом как бы результат говорит сам за себя. Бензин не ниже 98-го, без чип-тюнингов, не надо ничего отрезать. Вовремя меняйте теплообменник, вовремя меняйте мембрану КВКГ, и все будет у вас в целом в среднем неплохо, и он за свои 300 тысяч выходит абсолютно точно. ГРМ поменять где-то тысячах на 200, но вам об этом подскажут посторонние звуки или загоревшийся чек, который свидетельствует о расхождении фазы, о разбеге и растягивании цепи. Ну, то есть, так-то мотор неплохой. В целом, неплохой. Сказать, что прям говно, нельзя. Да, Hemi определенно лучше. Ну, Hemi это Hemi, а General Motors это General Motors. Их маленькие моторчики тоже кому-то нужны. Ребята, спасибо, что посмотрели. От вас, как всегда, отписка, дизлайк и все остальные прочие бонусы. Надеюсь, что вам понравилось или было полезно. Пока.